Здорово, Володя. Здорово. Что делаешь? Да, это делаю. Че? Ну, вешалку в эту, в шкаф. А, вот эту Это палку-то? Ну, это где нету. А, да надо там взять, блин, она ровная, продается, там черенки. Где? Да, вот здесь на Валентине продаются, просто обрезать ее, поставить туда. А, это типа как ручку, да, типа? Да, Для лопаты, да? да, только она тонкая такая, как швабра. Ну, пойдешь и там. Ну, вот тяжелый надо. вешать, правильно? Надо будет завтра взять корм. Файзула что делать? Ну, завтра 4, как говорится. А, Приходи, пойдем получать. давай. Надо что, постричься тебе? А? Постричься тебе бы еще надо. Постричься тебе надо. Ну, я там постригусь. Ну. На, накорми. Корм. Корм. Здорово, Файзула. Ты что, это уже обед, ты спишь? Я заболел, что ли? Что случилось? Я продул. А? Простыл, говорю. Простыл? А что так? Ну, чуть. Раздетый ходил? Я не ходил нигде. А что? Тоже так продул. Что, себе на печку допить, да? Жар просто холодно. Сегодня надо дома оттопить. Ты сегодня не пойдешь в баню, да, наверное? Да какая баня? Ну, Что, болеешь. принес их пограть? Да, вон на печке. На печке вон лежит целлофане. Что, я тебе одному баню затоплю, помоешься? Одному тебе затоплю, помоешься? Помоешь, А, он болеет, не будет мыться, говорит. что у тебя в центре пенсии. Надо чистить. Все, баня готовая. Я станки ищу. Станков нету? Не могу найти. 2 станка же было разовых. А, они, заржавели же, рассказать. Перевозил диван. Они ржавчиной покрылись, я их выбросил. Я А их там продают? Да, продают. На Валентина вот. А ну завтра там рядом зайдем. Ну да, где телефон ты брал же. Да. Там они и стоят, эти станки. Ладно. Ну смотри, завтра часов 12. Давай, ну. Я сейчас приду попозже, еще печку затопим на ночь. Угля подсыпем. Ну я говорю, часов 12 пойдем. Ну, хорошо, но... Что делаешь? Что делаешь? Давай, давай. Ну, маякнешь. Давай, ага. Ну, давай. Что там, за здоровье, счастья желаешь? Ладно, давай. Что-то галуши нашла? Да, вот. За сколько взяла? За 1,5? Да. Нет, За они две- везде, кажется, по 2,5. Там за 2, да? А там на базаре сколько, 2 или... А, 2500? 2,5. Там, в принципе, могла бы и взять, да, тоже? Ну. А Не тут жмут? кое-как нашла. Не Свой жмут? размер. Не жмут? Нет? Что там, базар открытый был, да? На центральном рынке открыто было все? Везде все открыто. И кое-как нашла. Дома холодно, да? Я говорю, холодно, еще не замерзла. А вчера как ты справлялась? Я еще чуть включила, погрела, потом под одеяло быстро. Так, сколько мешков будем брать? 2? Ну давай, давай. Угля 2, этого надо. Дров. Да дрова, зачем 2 мешка? 1 мешок дров хватит тебе? Зачем тебе? Ты же по чуть такой... Сегодня Сергей меня чё к чему звонит? О, Сергей звонит? Ну, я не знаю, я от чего, с телефона. Я А, говорю, тебе что, крыша поехала, что ли? Че он? Я говорю, что надо-то, что хотел? Че он? Ничего не надо, мне все нормально. А говорю, что ты звонишь мне, надоедаешь? Я в автобусе, никак его не достать, телефон, он еще звонит. А у него там какой-то простой телефон появился, наверное. Ну вот, звонит. Я говорю, надоел, говорю. Потом уже не стала брать. Не приходил? Не знаю, может, приходил. Я только приехала. А, он, наверное, приходил, наверное, звонил, закрыто было. Наверное, спрашивал, он что-то по поводу бани интересовался, что будем, нет, типа. Он что-то говорил это Мансуру. Мансур не звонил, я говорю, звонил утром, говорю. А, Нуржан, наверное, приходил туда. Наверное, искали там меня. соль просил или что-то соль? еще. Что-то он говорил. Так я не поняла. Заварку, соль, что ли? Ну я вечером схожу к нему.
Ладно, вечером схожу. Да там Нуржан у него работает. Наверное, скорее всего, меня потеряли. Наверное, с его телефона и звонил тем. Не знаю, вот с этих сколько пропущенных, вот он мне звонил. Всего. Ладно. Пускай. Друзья, я сразу хочу перед началом сделать предысторию. Конечно, всем привет. Вчера, наверное, вы меня все ждали. Вчера мне не получилось видео выпустить. Ну, у меня вчера здесь со стариками, вообще с этими разборками, вообще капец. Ну, Володя с Файзулой, вы сейчас увидите дальше продолжение. Так, ну сегодня что у нас? Сегодня 4-е, да? Вчерашнее видео кусок посмотрели, 3-й. И сейчас вот дальше вот продолжение снимем. Так, сегодня Володя хочет продуктов взять себе побольше. У него день рождения, 5-го завтра. Продуктов взять хочет там. И так далее. В общем, домой набрать хочет. Так что закупимся. Угля, говорит, возьму еще пару мешков домой, чтобы тепло было. Ну, с Файзулой у них там недоразумение. Ну, для кого как, друзья, для вас. Конечно, кто-то Файзулу хвалит, кто-то Володю хвалит. Для меня они все равные. Так, ну, надо будет, конечно, жестко за них браться. Сейчас буду тоже решать эти вопросы. Так, по поводу Володи, по поводу Файзула надо будет разговаривать. Как раз завтра все соберутся у них дома. Людмила, Серега придет. И будем решать эти вопросы. Завтра будет как раз у Володи день рождения. И заодно надо будет все это, как говорится, разрулить обстановку. Так, а с вас я попрошу не забывайте подписаться на канал, рекламу не забывайте. Так что и все остальное здесь. Так, в общем, друзья, старикам пришел на следующий день. Узнать, как дела у Файзулы, что там, как здоровье. Ну, Володя. А где Файзула? Не знаю, ушел морском. Ушел? Ну, Нету его, да? где-то. Может, Серега ушел? Здорово. Чуть там. Когда ушел? Давно? Давно ушел? Давно? Уже, наверное, сейчас. Сейчас? Куда ушел-то? Что, он гонит, что ли? Ну-ка. Файзуле звонил. Ну, я говорю, ему звонишь. Не берет трубку. Почему взял трубку? Что говорит? Говорит, я, говорит, буду искать жилье, говорит, себе. Ох, блядь. Кому ты нужен, жену? Храпит ночами, спать не дает никому. А я, говорит, виноват, что ли? Я говорю, при чем здесь ты виноват, не виноват? Другие-то страдают для тебя. Ты кайфуешь, лежишь. Так, что ты? Друзья, в общем, Володя сзади идет. Мы пока с Володей ждем, смотрим, кажется, Файзула сидит. Вон там. Файзула позвонил мне, говорит, что домой не придет, сегодня какую-то невесту будет искать, молодую. То ли что, я не знаю. Сейчас посмотрим. Здорово, Файзула! Там Володя идет сзади, говорит, это Файзула сидит. Сдалека тебя увидел. А? Про чё? А чё случилось? Вон он идет. Храпить. Храпишь? Да иди ты нахрен, я что, виноват, что ли, храплю? То придет костылем на кроватку, я то, блядь, мне мешок сегодня выебал, нахуй, лежал, блядь. Висок тебя ударил? Ну, блядь. Да ну нафиг. Че, Да ушиб? надо мне. Ушиб есть? Да нет. Ну, поговорю, что это он так делает? Это урод, Ира, понимаешь, конченый урод. Сейчас подойдет, поговорим. Не надо говорить. Поеду, я лучше уезжать. Я у Жанки был. А у него вообще ужас. Получше учись. Лучше куда-нибудь в гостиницу езжай. Гостиница. У нее там вообще ужас. Дом треснутый напополам. Она вон там живет, за железной дорогой. Это не ее дом еще. Брата, что ли? Племянник. Да, племянник тоже сказал, типа, зимой ее продавать будет этот дом. Не знаю. Поговори с этим уродом, пускай успокоится, ебаного. Я что, виноват, если храплю? Сейчас я с ним Кто поговорю. меня выгоняет, вот он хозяином нашелся там. То костылем он бегает.
Я спал, вообще уснул. Слушай, дум. Что он стоит, орет. Я толкнул, пойдет, сука, вот пинай, как хочешь его. Ну, я же этого не делаю. Чё, как дошел? Нормально? Нормально дошел? Чё за драка в доме? Ты чё, костылем ночью махаешься, что ли? А чё, говорят, что костылем, говорит, махаешься ночью? Нельзя так делать, а если человека убьешь? Потом же, блин, у меня будут проблемы. Откуда твоя проблема? Только откуда будет моя проблема? Ты чё, за меня же зафиксировано все. За мной же все стоит. Все знают, кто чем, кто где, кто находится. Костылем-то я же не по голове ударил. Какая разница? Вообще нельзя. Разбуди, поговори с человеком. Нельзя так делать. Просыпался, толку тогда. Нельзя махаться вообще. Так нельзя. Если, блин, знаешь, вот бывают такие случаи, просто задел или что-то ударил, и все, человек умрет. Завтра меня за это накажут. Понимаешь, ты и Если меня я поставь. храплю, это я не виноват. Я во сне, я хуй знаю. Храплю, Ну не иди храплю. в ту комнату. Там, Ну, иди живи там. там такой же климат холодный, как и здесь. Иди живи там, попробуй. Нет, Ну, я причем... же храплю. Нет, причем тут это, Володя, храплю, не храплю. Там холодно, туда вы оба переехали, там живете, это я на равных правах. Я сказал, живите в одном месте. Если что-то где-то кто-то храпит, надо решать это совместно. То есть как-то это разговаривать, делать что-то. Но не вот так, чтобы драться, там что-то размахивать. Завтра что-то случится, завтра с меня будут спрашивать. И так с меня спрашивают постоянно. Зачем мне эти проблемы Я нужны? не дрался, я сколько раз его предупреждал. Хватит храпеть, хватит храпеть. А я что сделаю? Что я сделаю? Ну а я при чем Я здесь? виноват. Ну а я при чем? Как ты причем? Ты же костылем размахиваешься. Ты встал, пошел, ударил человека. Так нельзя делать, Володя. Ты Я что? его по заднице ударил, чтобы не спал. По заднице. Ну не по А голове же. висок кто, бля, уебал? Не по голове же. Не, висок кто, домовой? А Я весок? по виску не бил, не Ну, ты. конечно, блин. Ну, конечно. Фу, чё уж, я совсем дурак, что ли? Ладно, этот. Так больше, чтобы не повторялось, такие драки. Максимум разбуди, поговори с человеком. Так не делайте больше никогда. Вы меня данный момент подставляете. Завтра что случись, завтра с меня будут спрашивать, Володя. Мне зачем Я эти ему проблемы? крикнул, говорит, я не храплю, я еще, говорит, не сплю. А чё ж тогда храпишь-то? Чё я говорю, выдумываю или У лежу, тебя что ли? глюки, блин. Это, ну слушай, ты говоришь. Серега что говорит? Ничего не сказал? Он начал ныть начал. Так. Серега хороший тогда, когда ему что-то надо. А когда это, тебе надо от него, он сразу записки будет. Добрый сам, айда, живи его, хуй там. Так, ладно, так. Завтра, короче, все будем собираться в доме. Все придут. И Серега, и Людмила, все придем. Все у вас будет дома. Завтра будем общаться со всеми вместе. Решать вопросы, эти проблемы все. Что, как, кому что не устраивать, все будем решать. Кулаками, драками не надо вот этого. Потому что, блин, что случись завтра, будут меня здесь напрягать. Это Они все понятно, знают. Это понятно, что тебя В первую очередь я попаду. Дружно все общаемся. Я с вас ничего не требую, вы живете бесплатно, удобство есть. Как-никакая, в дом я все вам провел за это лето, хоть сам без денег был, я вам и воду провел, удобство все сделал. Помогаю вам. С вас ничего не требую, ничего не спрашиваю, как многие. Вы живете на свою душу, что хотите, то и делайте. Ну, единственное, что не надо драться, кулаками размахивать нельзя. Я до этого тоже смотрел, до этого тоже так же, Володя, в летней кухне закрылись и драка была. Тогда я тоже сколько раз предупреждал, я молчал. Надо решать вопросы словесно. Драками ничего не решишь. Что-то случись, я уже сейчас когда повторил. Нет, он храпит, спит. Я понимаю, но это не специально же делается. Он спит же и храпит. Это совсем, это же болезнь Он уже. говорит, я, говорит, не сплю. Не спит, а храпит, а. Да у тебя уже привычку вошло. Я лежу, не сплю, лежу просто. Ага. Пришел с улицы, пришел с туалетом. Лежу, блин. Ты орешь оттуда, не храпит, не храпит. Это ебки. Ну я что, выдумываю, сижу, что ли? Наверное, вот или у Ну, тебя, а мне это надо, или что у ли? тебя глюки, блин. Ты же говоришь, ты глухой. Ты- Как ты храп-то слышишь? Я звук-то слышу, Ну, а то, что разговаривать, я не пойму сразу. Ну, в общем, эти вопросы надо решать как-то совместно. На днях будем решать эти вопросы. блин, вот грязь, да, по улице, да, по 8-й. Да, надо дорогу делать. Там надо дорогу, я думаю, что с осени будут делать. Там сколько гравия надо, там болото долго. Я понимаю, если была бы у вас нормальная пенсия, вы не зависели бы от меня. Сейчас все дорого. Снимать жилье тоже дорого. Ваша вся пенсия только на жилье уйдет. Даже самый элементарный хостел, когда ты жил, там, это гостиница, сейчас намного подорожало.
Посчитав, там 65 в месяц выходит. На что питаться? То же самое Файзула. Уйдет снимать, на что будет жить. Если вся пенсия даже не хватает на еду. Ни на что не хватает. Было бы это на 100 жил, если снимать, я бы давно снял бы. Вот. Из-за этого я вам говорю, живите как-то дружно, как-то А общайтесь. сейчас совместное проживание, комната, 40-50 тысяч. Вот. Еще плюс услуги забыл. Ну, все это кому услуги пополам поделить. Там свет, там вода, там тепло, там все. Вот у меня Вот. один знакомый снимает за ромашкой квартиру, полуторку. 75 тысяч он платит. Ну, вот. Хотя квартиры ничего такого нет. Телевизора и то даже нет у них. Ну вот, я и говорю, что все дорого. 75 Сейчас ты тысяч. даже на эти 10 тысяч, на эти 20 тысяч, ты даже продукцию на месяц не наберешь. Потому что все дорого. Даже булка хлеба подорожала, мука подорожала, все дорожает. За этот год, то есть 1,5 года, вы уже поняли. Если даже денег на продукты все не хватает, и 2, на жилье тем более. И что нужно делать? Конечно, надо как-то решать совместно, чтобы можно оставаться и жить, и как-то договориться между собой. Не можете договориться с собой, мне говорите. Так, ну все, Володя, пойдем. Дела делай. Идет конфликт по поводу Сереги, говорю. Серега что-то про меня говорит. По поводу Файзулы и Володи. Я вам одну так скажу, что я никого из них не защищаю, все на равных правах у меня в данный момент. Все они. По поводу Файзулы, у Файзулы тоже минус есть, у Володи тоже есть минусы. У кого-то плюс есть, и у того тоже плюс есть. Файзула, получается, ни с кем не уживется. Ни с Серегой, ни с кем вообще. Он ни с кем не уживется. Единственный вариант, конечно, единственный вариант. Да даже, знаете, снимать даже жилье, он тоже там не уживется с хозяевами. Потому что надо плясать под их дудку. То нельзя делать, это нельзя делать. Он это уже не сможет. Понимаете? Единственный вариант. Надо как-то жестко просто взяться за обоих. Просто жестко взяться и решить эти вопросы так. Больше никак. То есть не нравится, уходим. Кто-то из вас уходит, то есть жить на улицу. Без разницы вообще. Потому что иначе никак. То есть надо грубо с ними поговорить. По поводу Файзулы, что вообще возникло? Что он жалуется, якобы, что Володя его избивает. Там тоже есть свои, как говорится, домыслы. В данный момент человек спровоцирует на это. То есть Файзула спровоцирует его. Володя, да, у Володя тоже есть минусы, то есть, что он не делает иногда то, что нужно делать по дому. Файзула делает, а потом на него. И они друг друга недопонимают. То есть, один его не поймет, этот его не поймет. И тем самым происходит конфликт. Надо просто, знаете как, надо дать четкие обязанности каждому из них, чтобы они их выполняли. И все, контролировать это постоянно. А иначе никак. То есть они уже оба в возрасте, и под кого-то подстраиваться они больше не будут. То есть снимать жилье, это смысла нет. Людмила может ужиться, снимая жилье, сами видели. Серега может, но эти двое нет. Вообще. Даже Володя в хостеле жил, тоже были проблемы. То же самое. У меня там тоже много чего наговорили. Файзула тоже жил, снимал дом в Ахмирова, тоже снимал в хостеле. Я про него тоже очень много чего знаю. Очень много знаю. Больше, чего он сам о себе не знает, даже я знаю. Я тоже наводил справки по поводу него. Так что знаю, что и как у него. Они оба не нужны никому, ни детям, ни женам, ни каким-то родственникам. Вообще никому не нужны. Единственное, их держит этот дом. Да, конечно, с одной стороны это печально, но они остаток своей жизни проведут в этом доме. Последние свои дни жизни проведут в этом доме, останутся там. То есть, ну, надо как-то, в общем, вести диалог более конкретнее, жестче. А больше никак. В данный момент по поводу драки, я прошлого, что вы видели, я пресек и Володю, и Файзулу. Почему обоих пресек? Пусть скажется, Володя же бил его. Ну, Файзула его, как говорится, доводил до этого Володю. Тем самым произошел конфликт. Так что вот такие дела. Наберите терпения. Обязательно на днях будем вести совет в доме, собирать сбор полностью людей, в доме находится. И будем этот вопрос решать.
Так что такие дела. Снимать, жить никто отдельно не будет. Они будут жить вместе. По-любому. Потому что я в няньках не нанимался. Под каждого подстраиваться тоже не нанимался. Ой, ты здесь не можешь, давайте там. Ой, ты там не можешь, давайте в другом месте. И так далее и тому подобное. Нет. Живете, живите. Не нравится. Идите на лавочках спать. Так что вот такие дела. Смотрите дальше. Все нормально? Ну, куда исчез? А, да, в строительном был. Так, что, обратно в этот зайдем, где были. Так, чай у нас там, дальше, в конце. А? Там, в конце чай. Так, а здесь что-то надо, макароны. Давай здесь возьмем. Мелкие вон те возьми. Там мелкие есть. Не знаю, какая-то спагетти, что ли. О, внизу мелкие упаковки. Цесна. Цесна внизу. Вот это? Или это? Вот это. Так, подожди, они... Вот эти вот, давай. Мало, наверное, еще одну, да? Конечно. Давай вот эту мелкую. Пойдем. Что нам еще? Томатная паста есть? Томатная паста. Кончилось. Вот, пойдем туда дальше. Сахар. А, тебе сахар не надо, ты же не пьешь чай сахар. Ну, правда, маленькую, а то это так она пропала, по-моему. Ага, да. Мохом покрылась. Давай. Ну, будешь? Это не сок? Вот это сок. А, это сок. Да нет. Давай. Дальше. Так, подсолнечное масло есть? Подсолнечное масло есть? Ну, можно взять бутылку там. Ну, как-то она есть. Много? Ну, полбутылки. А, там 2-литровая? Нет. Литровая, маленькая? Ну. Давай возьмем тогда. Чего надо сегодня? По 725. Давай возьмем по 725. Ну, Самое ладно. дешевое. А вот еще есть 665 дешевле. Давай его возьмем. Вот и чай. Там масло. Вон, оливковое, дорогое оно. Томатная паста. Маленькая баночка. Туда взять, что ли? Че, вот такая баночка, да, хватит? Маленькая. Пойдет. Че это? Она пропадает быстро. Бери себе тоже, что, пиво возьми себе. Да нет. Ты ж не ешь конфеты. Ну, Людмила будет. Шоколадные. Так, пойдем за чаем. Че, рис будем брать? Горит есть. Есть, да? Хлеба, да? Хлеб. Чай, вот. Пакетированный, что ты брал тут раз. Чай сейчас заваривает. Давай, я сам пакетированный. Нет, пакетик это тоже это самое. Ты что, рассыпной будешь брать? А? Рассыпной? Ну. А. Какой будешь брать? Симба? Пиала? Ну, смотри, какой вкусный. Ну, пиала, по идее. Ну, бери, бери.
Так. Мыло. Мыло надо? Нет? Не надо? Ну, нет. Кофе не надо? Виноват. Да. Какой кофе будешь брать? Какой кофе будешь брать? Какой вкусный. Я не знаю, я не любитель, по идее, кофеинов. Ну, Но бери из кафе, да и все. Нескафе, вот она, да? Большая, да, банку здесь? Пойдет. Сахар. А, сахар, вот он. Калачики? Давай возьмем. Сухари, хлеб не надо? Вот этот здесь? Ну, без разницы. По зубам было. Но они твердые, они же в воду, да, в чай макаются. Ну, вот те очень крупные, видишь. Ну они мягкие, но... Да, оставь. Есть же деньги. Ну, на Оставь. еще, что тебе? Какая разница? Вот такая есть, и вот в этих есть, в баночках есть. Готово. Вот эту? Одну мало? Да, давай еще одну. Колбаса не надо? Сосиски. Большую, вон ту вареную. Вареный давай. Ну, что вы будете с яйцами пожалуйста, на день рождения. Так, яйца где у нас? Вон они, сзади. Яйца сколько здесь? 10 яиц, 640 тенге. Что, 10 взять? Давай, давай. Вот не за пару. Давай, ну я тоже так думаю. Лучше пару взять. Что, на выход? Да, пошли туда. Мама, ты принес, а он объект даже. Я говорю, ты куда здесь? А потом говорит, мясо такое. Я говорю, а навара-то не будет, что мясо-то твое? Ну. Печень куриная будем брать? Давай все лови. Давай. Я тебе закажу подтащить. Да, сейчас на машине увезем. Может, тогда еще арбуз взять? Арбуз. А? Ну, Легкое желательно, чтобы эти котят накормить. легкая. Ну, возьмем сейчас там на повороте, сейчас на машине поедем. Хорошо, да? Все, взял, что самое необходимое. Теперь этот. Сейчас еще домой поедем, угля возьмем, затопить дом. И все. Так, ну чё, Володя? Теперь дома будет тепло. 2 мешка угля взял. Да не надо. Нет, ты же сам купил. Ничего не надо. Ты же дал. Я взял. Мало поди. Все, Файзула. Может, ты сообразишь тут, а? Че? Домой с ним, Как это внутренность наружу присоединить. Сейчас, подожди, поставь. Сейчас я сделаю. Это ты машинку такую купил? Да. У меня уже поставил. вот нервы тоже. Ох, ничего себе. Как у меня такая же. Он меня уже постриг. Постриг? На лысо? Пошли, что? Нуржан дома? Моя машина у меня тут. Ого, Володя, сколько продуктов взял, а? На месяц тебе точно хватит. Что говоришь? На месяц тебе точно хватит. Вот он один, да, только? У нас только удлинители тут и все. Ладно, сейчас решим что-нибудь.
Так, надо все в холодильник. Так, холодильник не мыли, да? А? Холодильник не мыли? Не. Ну, Володя запасся, да? А? Запасся, да? Это что за паста? Ненадолго, да? Конечно. Ну ничего, мы с тобой нормально закупились сюда. Слушай, ну, Это тоже хорошая вещь. печень. А? Чего? В этом, Астор. Этот новый открылся супермаркет. Да, на Еленбеке, ты видел новое? Вот там, на тележке. Дарзан? Дешево, кстати, там, вот. Я цены сравнил, вообще нормально. Вот. Сразу набрался, чтоб не бегать. Да. Сколько? 4 дня не топилось, да? 4 дня. Ну, как-то да. А, колодец холодный. Угля принесли, затопили. Ну все, сейчас нормально протопим дом. Вам эти 2 мешка надолго хватит. Да ведро вечером затопить. Еще бы. Ну что, Володя, перебрался? Холодильник Да сложил? вроде бы, ну, я в холодильник помазал там, протер его. А, холодильник помыл, да? Ну, в основном эту морозилку. Мгм. Печка горит, все. Но Уголь засыпал. уже согреется, подпадет. А, Арман? Ну, Ладно.